Сейчас вам покажу, как выглядит узбекский, блядь, таджикский, или хуй его знает, будильник, короче. Хуяк. Вот так вот, нахуй. Под окном они, сука, пидорасили мне нервы все утро. Ну, там ворона ж подохуела маленько. Где она, блядь, вон она. С дерева спустилась покурить маленечко, передохнуть, блядь, от этого жужжавого ебаного, блядь. Сколько, когда это все закончится уже, а?